Откуда у нас возникает кашель? Кашель возникает у нас из-за того, что в дыхательных путях скапливается пыль, бактерии, слизь. Кашель своего рода — это дворник, который выметает все наружу. Для чего мы вообще пьем исландский мох? Потому что в нем есть такая слизь, которая успокаивает и обволакивает горло. А также в нем есть кислоты, действующие как антисептик, которые мешают бактериям размножаться. И также в нем есть достаточно большое количество витаминов, которые так необходимы нам при болезни.